Многие жалуются на жжение в легких, температуру, першение в горле. Да все из-за кислотности, которая потом попадает в легкие. А кислота убирается из организма содой, потому что сода это ощелачивающий элемент. И потом все это выводится белой мокротой. Пол-ложечки соды чайной на полстакана теплой воды, только не горячей. Ну, желательно, чтобы была советская сода по ГОСТу 1974 года. Ну, современная тоже пойдет. Если совсем хреново, можно дышать кипением содовой воды, но только не горячим воздухом. Нужно как-то охладить, там как у кого получится. Всем здоровья, добра.